Доброе утро, уважаемые коллеги. Очень рад с вами сегодня встретиться в субботнее замечательное утро. Сегодня мы поговорим с вами о кашле, о многообразии бронхообструктивного синдрома. И, конечно же, кашель– это симптом, который знают все, и врачи, и пациенты именно с этим симптомом чаще всего обращаются как к амбулаторному звену, так и на госпитальном этапе. Если посмотреть по семиотике, у нас кашель можно разделить на острый кашель, длительный кашель и хронический. Семиотика длительного кашля– это более 4 недель. Она очень разнообразна, потому что могут быть как легочные, так и внелегочные проявления. Что можно сказать вообще про кашель? Смотрите, человек примерно в день делает около 20 тысяч вдохов. При этом через его легкие проходят около 8 тысяч литров воздуха. Слизь защищает наши бронхи, защищает наши бронхиолы, дыхательные пути, и в день человек вырабатывает в норме до 2 литров слизи. Дыхательные пути, как вы знаете, у нас бывают верхние дыхательные пути, это полости носа, глотки, гортани, и нижние, это у нас трахеи и бронхи. Конечно, в основном сегодня мы с вами коснемся именно трахеи и бронхов. Начиная с времен ковида, если мы посмотрим по статистике, то запросов на PubMed и в мировой литературе и статей стало больше по слову ков, кашель. В 2,5 раза выше, и на графике, на картинке вы это видите. Актуальность кашля, конечно же, не вызывает сомнения. Наиболее частой причиной кашля в детском возрасте является острая респираторная инфекция. Но, смотрите, в структуре причин длительного кашля, кашель, который длится более 4 недель, преобладает как аллергические, так и инфекционно-воспалительные заболевания. Аллергические заболевания могут быть в 43% случаев. Ну и 45% это у нас инфекционно-воспалительные, рекуррентные, возвращающиеся новые заболевания, которые наслаиваются одни за другим. Поэтому если ребенок кашляет больше 4 недель, конечно, следует его более глубоко пообследовать. И по статистике, примерно у 1/3 детей, представьте, 29% с кашлем от 4 до 8 недель, или хроническим кашлем, это который более 8 недель, диагностируется бронхиальная астма. Этот момент очень важен, поэтому если есть пациенты, которые долго кашляют, может быть, конечно, это и коклюш, и постназальный затек, и другие причины, но на бронхиальную астму мы обследуем и не забываем это. Кашель является важным защитно-приспособительным механизмом. Он выводит секреты и вещества, попавшие в наши легкие извне. Кашель также является очень, наверное, самым важным фактом в том, что инфекция распространяется. Особенно вирусные инфекции, они распространяются у нас при контакте. Если посмотреть по симптоматике, с какой обращается к врачам, самых частых жалоб, конечно, на первом месте это у нас температура, мы видим это справа. На втором месте это кашель. Кашель может быть вызван и легочными, как я сказал, и внелегочными причинами. И также многие забывают, что у нас кашель– это фактор, который способен удерживать пациента в сознании во время жизни угрожающих аритмий или способен помочь восстановить нормальный ритм сердца. Особенно это касается и взрослых пациентов, но также и подростков, особенно с гипертонической болезнью. Потому что кашель у нас может быть как легочный, так и сердечный. И рецепторы кашлевые у нас есть не только в легких, чтобы представляли, они есть даже в желудке, их находят, и в сердце. Именно эти кашлевые рефлексы помогают при отеке легким, начинающим, который вызван сердечными заболеваниями, вызывать кашель, и во время кашля восстанавливается нормальный ритм сердца. Какие могут быть осложнения или нежелательные последствия кашля? Про осложнения. Конечно же, это у нас и потеря сознания, когда не хватает кислорода, рвота и тошнота, потому что кашлевой центр находится рядом у нас с рвотным центром. Это могут быть аспирации, спонтанные пневмотораксы, ателектазы, головные боли, грыжи. Все представлено на слайде. Но также могут быть и психологические проблемы, особенно при хроническом и длительном кашле. Это у нас депрессия,
это постоянная тревожность, это беспокойство по поводу наличия серьезного заболевания, особенно когда это может касаться подростков. Я вам покажу клинический случай, что подросток боялся сказать маме про кашель. И, конечно, взрослое население, особенно мужское население, очень боится ходить к врачам, потому что думает, что какое-то серьезное заболевание у них найдут. И эта проблема более 50% взрослых мужчин. Женщины в этом плане более смелые. Ну, конечно, за детьми следят, обращают на симптомы, но подростки тоже часто бывают потеряны. И, конечно же, социальные проблемы, и они очень большие, это снижение продуктивности в учебе и на работе. В каких-то культурных или массовых мероприятиях не могут участвовать, если мы говорим про детей, большей частью подростки. Это проблемы в отношении со сверстниками и близкими. И мы знаем несколько случаев, когда буллинг только из-за того, что у ребенка был постоянно кашель, его называли чехоточным, туберкулезным. И это заканчивалось, конечно, очень печально. И такие тоже есть, и поэтому с этими детьми надо обязательно работать. Конечно, это проблема, когда ты с кем-то разговариваешь и постоянно кашляешь. И это проблема, конечно, с приемом пищи. С хроническим длительным кашлем надо разбираться. Ну вот на слайде представлена у нас семиотика кашля, смотрите, и как он у нас делится. Например, острый кашель до 4 недель, затяжной от 4 до 8 и хронический более 8 недель. Если мы хотим оценить кашель, как он протекал, как он течет, как действует наша терапия, особенно при затяжных и хронических, используется огромное количество анкет, опросников, анкет по качеству жизни. Есть бальные шкалы, есть визуально-аналоговые шкалы. И вот по QR-коду можно перейти на актуальные как раз эти опросники и статьи по тому, как можно оценить кашель, потому что субъективная оценка, когда приходят пациенты и спрашивают вас, ну сколько, вы спрашиваете его, сколько кашляет, он может сказать, ну вот я кашляю уже долго. При расспросе уже, например, с родителями, когда, если это подросток, они говорят, вот он там, не знаю, кашляет уже полгода, например. Поэтому опросники очень сильно помогают, и возьмите их себе в практику. В скором времени мы ждем уже МКБ-11. Наш министр здравоохранения уже обещал в этом или в следующем году его запустить. Пока по кодированию в МКБ-10 у нас есть 3 кода. Это у нас кашель, кашель с кровью и психогенный кашель, так называемые вокальные тики. Но в МКБ-11 слева вы можете видеть, насколько будет шире у нас постановка диагнозов, и даже будет у нас кашель хронического бронхита, кашель с геморрагемией, опять же, кашель, вызванный головными болями. Это все у нас будет в отдельных кодах. Какие могут быть тревожные симптомы кашля, на которые следует, конечно же, участковому врачу, врачу-педиатру обращать внимание? Конечно, это если кашель начинается в период новорожденности или в грудном возрасте. Когда появляется одышка, особенно в покое или в ночное время. Когда кашель появляется внезапно. Ребенок играл и начал кашлять. Когда этот кашель продолжительный, и он не ослабевает, а только нарастает с течением времени. Когда появляются повторные эпизоды кашля, то есть более 4 недель. То есть ребенок вроде бы выздоровел, и дальше повторно он заболевает, и опять более 4 недель протекает кашель. Если кашель сопровождается у нас сильной лихорадкой, потливостью, снижением массы тела и замедлением развития, такое тоже часто встречается, тоже обращайте внимание, и мы, конечно же, ищем какую-то сопутствующую патологию в этом случае. Когда есть трудности в приеме пищи, на прошлой лекции мы с вами обсуждали клинический случай, когда пациенту надо загущать пищу, потому что у него отсроченный кашлевой глотательный рефлекс, и пища попадает в легкие. Это нарушение, опять же, глотания. Когда есть повторные пневмонии, особенно в одном и том же месте, в одной локализации, надо разбираться. И, конечно, когда у нас есть какие-то изменения на рентгенограмме органов грудной клетки. Какие могут быть частые причины у нас затяжного хронического кашля? Синдром постназального затека слизи. Да. Постинфекционный кашель, посмотрите, это у нас самая частая проблема затяжного или хронического кашля. Бронхиальная астма, как мы с вами обсудили, это 1/3 заболевших. Какие-то хронические заболевания легких. Гастроэзофагеальный рефлюкс.
Про него, пожалуйста, забывать не стоит. И на прошлой лекции мы тоже с вами обсудили по поводу, как может проявляться ГЭРБ, что есть редкие синдромы Сандифера, что примерно 10-15% обструктивных бронхитов – это у нас гастроэзофагеальный рефлюкс. Конечно, он может возникнуть на фоне того, что ребенок часто кашляет, напрягается диафрагма, происходит рефлюкс. Но 10-15% рефлюкс является первичным. Ну и, конечно, туберкулез и психогенный кашель. Психогенный кашель, вокальные тики мы большей частью разбираем, конечно, у подростков. Бронхиальная астма, как уже сказал, это 1/3 пациентов с хроническим кашлем. Трудности бывает представляет кашлевой вариант астмы, но мы там можем назначить, мы должны исключить все известные причины. Эмпирически можем назначить лечение на 3 месяца с контролем симптомов каждые 2 недели. И положительный эффект от терапии будет являться, конечно же, у нас подтверждением диагноза бронхиальная астма. Бывают и редкие заболевания, которые сопровождаются длительным или хроническим кашлем. Это как иммунодефициты, но таких пациентов чаще у нас до года уже диагноз выставляется. Дисфагия на фоне поражения ЦНС. Это могут быть бульбарные, псевдобульбарные проблемы. Такой случай мы тоже разбирали с вами на прошлой лекции. Заболевания сердца, могут быть побочные эффекты терапии, гельминтозы, онкология, эктопия слюнных желез в области языка, и постоянно происходит затек, и особенно в ночное время в горизонтальном положении дети постоянно кашляют. И такое редкое заболевание, например, как эндометриоз, это не просто эндометриоз, а легочный эндометриоз тоже бывает, появляется. Вот вам клинический пример кашля подростка, когда кашель появляется, например, во время месячных. Первый кашель просто сухой, а, например, там уже, когда четкий, регулярный календарь установлен, кашель может быть с кровохарканьем. Как он проявляется на КТ? Это у нас вот как раз легочный эндометриоз. Но следует исключить все основные причины, сделать КТ. И установка диагноза, конечно же, это только биопсия. Поэтому про такой случай тоже забывать не стоит. Они встречаются и в последнее время встречаются, может быть, даже чаще. Здесь хотел вам показать слайд по поводу колонизации бактериями небулайзера. Наверное, мы с вами это тоже уже обсуждали, что если у нас дома есть ребенок, то желательно, чтобы маска, желательно, чтобы вот трубочка, которая идет небулайзеру, была своя индивидуальная. Потому что дома по-хорошему обработать небулайзер у нас, конечно же, не получится. И там бывает колонизируют и клепсиелы, синегнойные палочки, стафилококки и другие условно-патогенные или патогенные бактерии. Особенно большая проблема, если дома есть кто-то с хроническими заболеваниями взрослый. Если мы даем свой небулайзер соседям подышать, мы можем получить огромную проблему обсеменения патогенной флоры, и это может быть даже совсем устойчивая флора. Последний был у нас случай в практике, когда у бабушки есть кислородный концентратор, и она периодически дышит кислородом. У девчонки примерно 12-13 лет началась одышка, и родители дали подышать. А у бабушки за несколько месяцев до этого появлялся сильный кашель, но не обращали внимания. В итоге у бабушки открытая форма туберкулеза, и у девочки оказалось тоже. Правильно собранный анамнез – это у нас половина успеха постановки диагнозов. Опять же, это сложные диагнозы, нетипичные, может быть. Какие есть принципы у нас поиска проблем при затяжном и хроническом кашле? Первое – это собранный анамнез, ищем тревожные симптомы. Мы начинаем проводить исследования, конечно же, от простого к сложному. Начинаем с простых анализов обследований. Понятно, что сложные – это уже у нас там коронарографии, когда делают биопсии, но это последние уже этапы постановки диагноза. Мы проводим исследования среди наиболее частых заболеваний, которые мы с вами обсудили на слайде, а затем мы начинаем переходить к более сложным заболеваниям. И, конечно же, при некоторых причинах, как мы с вами обсудили, например, при астме, возможно начинать лечение параллельно с диагностическим поиском. И если лечение эффективно, это больше шанс, что мы правильно выявили диагноз. И, конечно, не стоит забывать про сопутствующие причины, потому что некоторые моменты терапии, образа жизни тоже могут давать кашель.
Кашель. Вообще его стоит лечить или его не лечить? Собственно, какие-то противокашлевые средства в педиатрической практике мы используем редко, ну, при особенных заболеваниях, все понимают, да. Но наиболее частой причиной того, что нам нужно дать препараты, является разжижить мокроту и вывести мокроту, которая находится у нас в бронхах. Что такое у нас бронхиальная мокрота? Это у нас бронхиальный секрет, который увеличивается, в норме его до 2 литров в сутки, он увеличивается воспалительным процессом в бронхах. И в бронхах разного калибра, и в мелких, и в крупных. И чрезмерное образование мокроты приводит к тому, что она накапливается в бронхиальном дереве. Все это приводит к тому, что она перекрывает дыхательные пути. В норме у нас слизь есть, она тонкая пленочка покрывает все наши бронхи. Но когда дыхательные пути воспаляются, ее становится больше и больше. В практике, например, чтобы просто вывести мокроту, разжижить, мы пользуемся гипертоническим раствором. Это 3% раствор, если мы берем детей, активирует мукоцеллярный клиренс, облегчает тяжесть заболевания и помогает вывести мокроту из бронхов. Пожалуйста, не используйте минералку, потому что в последнее время появляются дети с бронхолитиазом, когда небольшие камешки, как в почках, в желчном пузыре, к которым уже относительно все привыкли, образуются тоже в легких. Потому что неизвестно, где наливали минералку, какой взяли препарат. Кто-то из родителей самостоятельно начинает готовить гипертонический раствор, аргументируя тем, что не тяжело сделать, взять литр воды и не тяжело сделать там 3% раствор соли. Какая вода? Вода везде разная, где-то бывает жесткая, где-то бывает примеси металлов, где-то бывает примеси каких-то фтор и хлор содержащих элементов, и это тоже большая проблема. В мелких альвеолах, в мелких бронхиолах это все очень легко застаивается. И пациенты с бронхолитиазом появляются все чаще и чаще. Есть готовые препараты, высокий уровень безопасности и очень оптимальный режим использования, например, 3,7% раствор как раз ингосалина. По клиническим примерам расскажу, как на амбулаторной практике, как в стационарном звене. Основная задача, для чего нам нужен гипертонический раствор, чтобы он попал и задержал в межфибриллярном пространстве у нас воду, влагу, чтобы мы могли вывести мокроту из дыхательных путей. И гиалуроновая кислота, она как раз помогает и задерживать воду, и разрушает биопленочку, под которой находится воспаление, и защищает наши реснички, дыхательные пути от повторного какого-то инфицирования. Бронхообструктивный синдром с вами частично мы уже обговаривали, просили еще раз повторить. Бронхообструктивный синдром не может быть отдельным заболеванием. Периодически встречается, что пишут, бронхообструктивный синдром вызван вирусной инфекцией. Это патофизиологическое понятие, и оно должно быть обусловлено каким-то заболеванием. Например, острое заболевание – это у нас острый обструктивный бронхит, аспирации народными телами, маленькие дети особенно, гельминтоза или бронхиальная астма. Хронических заболеваний тоже много, которые могут вызывать бронхообструкцию. Это у нас БЛД, это бронхоэктатическая болезнь, это у нас аспирационный бронхит, муковисцидоз, облитерирующий бронхиолит, различные пороки развития бронхов и легких, пороки развития сердца и сосудов. И не стоит забывать, еще раз повторю, про гастроэзофагиальную рефлюксную болезнь. Бронхиолит. Немножко давайте повторим его, потому что сейчас у нас как раз наступил апрель, и бронхиолит у нас, мы знаем, что у нас как раз в октябре его пик и в апреле. Это наиболее частая причина госпитализации детей раннего возраста. Чаще болеют дети от 2 до 8 месяцев. Из 100 заболевших детей примерно 13% госпитализируются, и 3 из них попадают в палаты интенсивной терапии. По патогенезу примерно мы с вами все обсудили. У нас есть нормальный бронх, у нас есть ранний бронхиолит, когда отекает стенка, образуется слизь и спазмируется стенка. И поздняя часть – это уже когда у нас полностью закупорен бронх. Патогенез бронхиолита очень похож на патогенез бронхиальной астмы. Все это приводит к гипервентиляции, дыхательной недостаточности. По этиологическому фактору.
Бронхиолит – это у нас вирусное заболевание преимущественно, и наиболее частым вирусом, который вызывает бронхиолит, это у нас РС-вирусная инфекция. Часто бывает сочетание нескольких вирусов, но если у вас есть на участке пациент недоношенный с бронхолегочной дисплазией, который длительно был на ИВЛ, или с самого рождения на искусственном скармливании, риск развития у него есть риновирусного бронхиолита. И в 20% случаев как раз риновирус вызывает бронхиолит. У родителей может быть банальный насморк, банальный ринит, они не обращают на это внимания, обнимает, целует маленького ребенка, и в итоге ребенок госпитализируется в стационар. Это надо объяснять родителям. Конечно же, существуют факторы риска. Просто течение бронхиолита, раз это вирусная инфекция, это пересечение с тем, кто болеет, это когда живут все скучно, это когда есть старшие братья и сестры, которые посещают детский сад или школу. Но нас больше интересуют, конечно, факторы риска тяжелого бронхиолита, потому что бронхиолит отличается очень вариабельным течением. С утра вы можете его посмотреть. В 10 утра ребенок хорошо дышит, небольшая крепитация, и через полчаса ребенку родители уже вызывают скорую и едут в стационар. Особенно у пациентов, у которых есть как раз вот эти факторы, которые перечислены у нас на слайде. Это недоношенность, бронхолегочная дисплазия, пороки развития сердца и сердечно-сосудистой системы, иммунодефициты, это мужской пол. В 60-70% случаев мальчики как раз заболевают тяжело. Низкосоциально-экономический уровень семьи. Конечно, кто работает на участке, знает свои семьи, знает участки. И, конечно же, вот пациентов, которые действительно социально неблагополучны, таких деток желательно бы госпитализировать. И курение матери во время беременности, и, конечно, если ребенок получает пассивное курение уже с рождения. Нейромышечные генетические заболевания. По патогенезу давайте вкратце пройдем. Смотрите, у нас есть вирус, есть какие-то предрасполагающие факторы. Попадает вирус на эпителий бронхиол, и у нас возникает что? Некроз эпителия, выделяется большое количество слизи, происходит воспалительная реакция, туда приходит большое количество воспалительных клеток и медиаторов воспаления. Все это приводит к тому, что происходит. Налево посмотрите, где первая стрелка – обтурация просвета. Если мы в этот момент делаем рентген, мы можем увидеть на рентгене небольшие воздушные ловушки и, все, и клиническое течение бронхиолита. Но если это все протекает дальше, еще больше слизи, еще больше воспаления, все это приводит к тому, что возникает большое количество эксудатов, возникает отек стенки и возникает полная обструкция бронхиол. Все это приводит к наличию ателектазов и к дыхательной недостаточности, которая в свою очередь, если ее не лечить, конечно же, может привести к поражению сердечной мышцы. На рентгене в этот момент мы видим ателектазы. По патогенезу, этиопатогенезу, мне кажется, все понятно. Про дыхательную недостаточность, клинические ее проявления, вы, наверное, все знаете, что у нас их основных 3 степени. 4-я степень – это уже гипоксемическая кома, когда отсутствует сознание и уже дыхание поверхностное. 3 степени, конечно же, можно определить и клинически, обосновав их, обязательно описывайте. Можно определить по сатурации кислорода. Смотрим 3-й столбик. Здесь мы видим, что если у нас кислорода на пульсоксиметре больше 95%, это у нас норма. Если до 90 это 1-я степень, 75-90 2-я, меньше 75 3-я степень. Никогда не забываем, что при некоторых заболеваниях, пороках сердца, сосудистых пороках, сатурация в норме может быть и 90, и 88. Поэтому собираем правильный анамнез и уточняем, стоит ли добавлять кислород. Потому что кислород – это для организма в целом яд, и некоторым пациентам он не показан. Если ребенок у нас получает кислород меньше 6 литров в минуту, мы стараемся их давать через назальные канюли. Если больше, то, конечно же, может быть через маску. С маской есть большая проблема, что дети выдыхают в маску СО, и дышат они чаще, и не всегда из маски выходит СО, и вместе с кислородом повторно вдыхают СО. Поэтому стараться маленьким деткам, конечно же, добавлять через канюли. Клинические особенности бронхиолита. Смотрите, теоретически они все похожи. Но есть небольшие отличия РС-вирусного бронхиолита и риновирусного. РС-вирусный бронхиолит, он по себе влажный. Это влажные хрипы, крепитация и мелкопузырчатые хрипы могут быть на вдохе. Почему обязательно на вдохе? Потому что разлипаются
бронхиолы, где есть мокрота. И риновирус– это у нас сухие хрипы, свистящее дыхание, свистящие хрипы уже на выдохе. И мы видим, что риновирус у нас немножко клинически даже похож на бронхиальную астму. По клинике как развивается? Чаще это на третий, четвертый, пятый день болезни ОРВИ, появляется насморк, боль в горле. В общем, как течет простая вирусная инфекция. Но идет к тому, что у нас вся жидкость потихоньку задерживается в легких и образуется вот как раз отек и много слизи. Дети беспокойные, они отказываются от еды, потому что им тяжело дышать и есть, и нарушается у них сон. Если ребенок недоношенный, единственным проявлением бронхиолита может быть апноэ, как раз задержка дыхания, и у детей с перинатальными поражениями ЦНС. При осмотре мы можем обнаружить ложноположительный гепатоспленомегалический синдром, потому что большое количество жидкости, слизи у нас находится в легких, легкие у нас раздуты, все это давит на диафрагму, на органы брюшной полости, и поэтому ложная гепатоспленомегалия может быть из-за того, что уплощается купол диафрагмы. На рентгене. Конечно, рентген не показан и в наших рекомендациях детям с бронхиолитом. Но часто рентген, понятно, когда мы слушаем и слышим крепитацию или свист, мы хотим исключить пневмонию и делаем рентген. На рентгене обнаружится вот такая вот картинка. Очень похожа на пневмонию, но клинически, например, нет интоксикации, общий анализ крови в норме. И вообще то, что сейчас видите вы на рентгене, это у нас течение бронхиолита с ателектазом. Когда мы думаем о том, что нам нужно сделать рентген, когда есть высокая температура, интоксикация, когда не помогает терапия. Если мы ребенку также делаем рентген грудной клетки, то что мы можем обнаружить? Давайте посмотрим на рентген. Смотрите, у нас есть раздутые легкие. Мы видим, потому что ребра у нас горизонтальные. Мы видим усиление бронхососудистого рисунка. Мы видим участки, которые более темные, повышенной воздушности, и более светлые, например, на верхушках. Видите, это участки нормальной, например, или пониженной воздушности. Небольшие уплотнения, такие, которые мы видим, это у нас как раз те самые вот воздушные ловушки, маленькие ателектазы. Каких-то специфических изменений нет, но рентген очень запоминающийся. Когда мы проводим таким пациентам КТ, что мы можем на них найти? Конечно, мы видим бронхи, которые забиты слизью. И на КТ они выглядят вот как такие полоски полностью белые. Если слизи нет, то мы можем увидеть бронхов только стенки, и посередине будет темная полоса. Есть патогноничный симптом, называется дерево в почках. Это когда у нас идет бронх, забитый слизью, и вокруг такие небольшие экстравазаты. На нижней левой картинке посмотрите. И если вы увидели дерево в почках, есть небольшая клиника, то это как раз проявление бронхиолита. И дальше надо разбираться, какого, потому что помимо вирусного бывают и другие классификации. Но сейчас не будем останавливаться на этом. И симптом матового стекла, участки повышенной и пониженной воздушности на фоне микроателектазов. Матовое стекло было всегда, но только в ковид о нем заговорили более широко. По диагностике. Конечно же, диагностика бронхиолита– это чисто клиническая. Бронхиолит– клинический диагноз, и не нужны нам дополнительные методы исследования, если это типичное течение. По клинике мы с вами разобрали, обговорили. Если мы проперкутируем, мы представляем, что у ребенка, патогенез мы разобрали, что есть участки повышенной, пониженной воздушности, и при перкуссии мы услышим или легочный, или коробочный звук. При аускультации или мелкопузырчатые хрипы, или крепитации, или свистящие при риновирусе. Лабораторные исследования. В лабораторном исследовании, конечно же, мы хотим, например, провести ПЦР, найти этиологический фактор. Опять, это не обязательно, но желательно, особенно детям из группы риска. ЦРБ, она никогда бывает сильно непоказательным, выше 10 редко увеличивается. Общий анализ крови тоже малоинформативен, так как мы получим на нем небольшое воспалительное изменение. Небольшие отличия у нас бронхиолита от обструктивного бронхита. Бронхиолит– это чаще дети до года. Это с очень выраженной одышкой. И свистящее дыхание у них не всегда появляется. И тахикардия при бронхиолите есть всегда. Обструктивный бронхит– это дети старше года. Бронхообструктивный синдром начинается с начала заболевания. Одышка умеренная и тахикардии при обструктивном бронхите чаще нет. В отличие бронхиолита от пневмонии. Пневмония бактериальное заболевание.
И при пневмонии что у нас бывает? Почти все дети могут болеть, да. Стойкая фибрильная температура. И самое главное при осмотре – это локальность хрипов. При бронхиолите у нас температура кратковременная, субфибрильная, детки маленького возраста болеют, и это обязательно генерализованное поражение легких. Если есть бронхиолит, он не будет проходить только с одной стороны. На слайде представлены клинические особенности детей с бронхообструктивным синдромом. Справа представлены диагнозы, какие могут быть, а слева представлены особенности. Как мы с вами говорили, например, симптомы присутствуют с рождения. Какие диагнозы мы должны исключить в первую очередь? Это муковисцидоз, ПЦД, первичная цилиарная дискинезия, бронхолегочная дисплазия. Если, например, у ребенка есть тошнота, рвота, из анамнеза частое срыгивание или аспирация, мы должны, конечно же, исключить гастроэзофагеальный рефлюкс и аспирация. И так по каждой особенности в этой табличке, поэтому, не знаю, заскриньте, сохраните ее себе, она всегда пригождается в практике. Как мы лечим бронхиолит? Наша задача, у нас есть ребенок, который болеет вирусной инфекцией, куча слизи в легких. Наша задача обеспечить, первое, правильное дыхание. Мы используем сосудосуживающие средства, деконгестанты, назальные аспираторы, только ими очень аккуратненько пользуемся. Родителям объясняем, что не надо стараться высосать все из носа, потому что это приводит к повторному отеку и кровоизлиянию и воспалению повторному. Нос дышит, антибиотики не назначаем, потому что это вирусное заболевание. Обязательно назначаем адекватную гидратацию ребенка, но не больше 20 мл на килограмм в сутки. Если больше, то мы можем вызвать синдром неадекватной секреции антидиуретического гормона, что в свою очередь может усилить и привести к развитию отека легких. И в терапии мы, если у нас риновирусный бронхиолит, можем использовать фенотерол плюс ипротропиум бромид. В возрасте до 6 лет мы назначаем на прием 2 капли на килограмм, но не более 10 капелек. Старше 2 капельки на килограмм, но не более 20 капелек. И используем в практике гипертонический раствор через небулайзер. Маленькие дети – это у нас 3% раствор. Клинический случай стационарный. Ребенок 5 месяцев, однократное повышение температуры до 37,5. Из анамнеза мы ищем факторы риска течения бронхиолита или тяжелого бронхиолита. Первая беременность, роды путем кесарево сечения, хроническая гипоксия плода. Это перинатальное поражение ЦНС, фактор риска. С 1 месяца признаки пищевой непереносимости, атопический дерматит выставлен, госпитализирован был по поводу атопического дерматита. У матери есть пищевая аллергия, проживает скучно, в квартире много полисборников. Ребенок поступает с диагнозом бронхиолит второй степени дыхательной недостаточности. Как я говорил про лабораторию, смотрите, в лабораторном анализе каких-то больших особенностей нет. При ПЦРке, когда мы провели анализ, мы обнаружили РС-вирусную инфекцию. Так как ребенок попадал в исследование, вот провели ему КТ. Так КТ, конечно, не проводим. Мы видим симптом матового стекла. Слева буковка А картинка – это участки повышенной, пониженной воздушности, гипо- и гипервентиляции. Мы видим на фронтальной проекции бронх, смотрите, уплотнение стенок бронхов и забитый бронх слизью. Если мы делаем в этом случае рентген, мы обнаружим как раз тот самый, может быть, небольшой ателектаз, который часто принимает за пневмонию. В терапии данному ребенку что было? Дотация кислорода 4 литра в минуту и только гипертонический раствор 3% 2 раза в день по 2 мл. Ингосалин использовали. Больше никакой терапии, ни противовирусной, ни против какой-то отечной, ни другой пациент не получал. На 4-е сутки положительная динамика, и потом выписывается домой. Итак, терапию проходят примерно 90-95% пациентов. Раствор ингосалина как раз это гипертонически стерильный. Еще раз говорю, что используем готовые препараты, а не минералку, и не готовим сами гипертонические растворы. В состав в 1 мл входит и натрий хлорид, и входит та самая гиалуроновая кислота, которая помогает нам как раз защищать наши бронхи, помогает разжижить и помогает ремоделироваться побыстрее легочной ткани.
У детей кашлевой рефлекс и так низкий. И если ребенок дышит чаще, мокрота еще больше пересыхает. Если пересыхает, она прилипает к стенкам бронхов. И здесь мы можем получить или повторное наслоение бактериальной инфекции, если мы не лечим, или затяжное течение. Радует, что при бронхиолите бактериальной инфекции при правильном лечении наслаивается в 0,1-0,3% случаев. Конечно, если ребенок попадает в реанимацию, шанс наслоить бактериальную инфекцию выше. Вот интересный клинический случай по поводу обструктивного бронхита у ребенка, у которого, смотрите, ребенок 12 лет и в 10 лет выставлен диагноз бронхиальная астма. Не атопическая, тяжелая и резистентна к лечению. Пациент получал терапию, флютиказон по 602 раза в день, он получал все ингаляционные гормоны, он получал антибиотики, включая антибиотики резервов, в течение нескольких лет. И ему была выставлена неатопическая астма, еще раз говорю, и резистентная к лечению. Давайте по клинике обсудим. Смотрите, физическая нагрузка вызывала кашель и одышку. Подходит под астму, да. Сухие свистящие хрипы на выдохе. Подходит под астму, да. Кашель с мокротой, подходит под астму в течение года, потому что мало ли как она обострялась. Итак, у него аллергии никогда не было, если мы собираем анамнез, аспирации не было, лор-органы нормальные, частые средние отиты, атарея. Когда пациенту проводим рентген, что мы видим? Мы видим уплощение купола диафрагмы, и мы видим уменьшение как раз у нас чего? Сосудистого рисунка, и преимущественно у нас с одной стороны. Похоже ли это на астму? По рентгену уже мы начинаем задаваться вопросом, что это не сильно похоже на бронхиальную астму. Но нам надо исключить этот момент, потому что у ребенка диагноз выставлен уже в течение нескольких лет. Ребенку провели спирометрию. Обструкция отсутствует. Оксид азота измерили. Отличная концентрация, за астму не говорит. Провели потовый тест. Может быть, это поздно диагностированный муковисцидоз. Все нормально. Сдали мокроту на посев, анализ крови. Все соответствует относительно норме. Дополнительные методы исследования не подтвердили диагноз бронхиальной астмы. Проводим дальше ребенку КТ органов грудной полости. И что мы находим на КТ? Мы видим, что с левой стороны, вот он идет, смотрим на правую картинку, идет бронх главный, делится на правое и налево. И с левой стороны, около главного бронха, у нас есть какая-то большая эндобронхиальная масса. Сосудистый рисунок с этой стороны объединен, есть небольшая у нас асимметрия, какие-то бронхоэктазы и хронического воспаления, больше нет очагов, воспаления нет. Только вот какая-то большая масса слева. Проводим бронхоскопию и находим эндобронхиальную массу слева главного бронха. Конечно же, она сразу берется на биопсию, и здесь надо дифференцировать, какое заболевание. Чаще, конечно же, это онкология, только доброкачественная опухоль это или злокачественная. И ребенку, конечно, на основании гистологии был выставлен диагноз мукоэпидермоидная карцинома, и чаще это, конечно же, злокачественное заболевание. И если бы этот диагноз был выставлен на несколько лет раньше, до 10 лет, потому что 10 лет является критическим возрастом для данной опухоли, терапия и помощь была оказана бы раньше с больше положительным эффектом. А так, конечно, в лечении это резекция бронха или резекция доли легкого. Это как клинический пример, что ребенок постоянно лечился от астмы с хроническим кашлем, с обструкцией, но терапия не помогала. Если терапия не помогает, надо искать другую причину данного кашля. Вот современная большая проблема, еще один клинический пример, который у нас был в стационаре. Мы, когда ходим по улице, заходим в помещение, мы очень видим и подростков, и взрослых, которые курят электронные сигареты или вейпы. Говорят, что они не курят, они их парят. И есть такой диагноз, называется ЭВОЛИ, означает поражение легких, связанное с вейпингом или курением электронных сигарет. В МКБ-10 есть отдельный код под эти заболевания. Значит, эта проблема уже на Западе, и когда согласовывали, когда не было еще у нас в России электронных сигарет, эта проблема уже была выявлена. Поступил подросток, 17 лет, с выраженной дыхательной недостаточностью, не мог сделать и 2 шагов без кислорода, не мог спать горизонтально, не мог даже сделать вдох в горизонтальном положении, выраженной интоксикации. Похудел он за месяц до этого на 10 килограмм. Вот обратился в таком состоянии. Провели КТ. Давайте посмотрим на запись КТ.
помимо всех других исследований, мы видим полное поражение легких. Вы посмотрите, легкое полностью усыпано, как рисовое поле. По краям мы видим У- и В-образные изменения бронхов. Это все говорит за какое-то течение бронхиолита, ну, похож на течение бронхиолита. Но по КТ у пациента есть 90% поражения легких. И каждый маленький бронх, каждые бронхиолы, и вот самая маленькая часть, вообще это все забито у него чем-то. Из сбора анамнеза, конечно, выявлено, что это было забито у нас электронными сигаретами или вейпом. В течение 1,5 месяцев он курил по несколько пузырьков вейпа в день разного вкуса, никакие другие препараты не применял, но чтобы выставить диагноз Эволи, следует исключать все известные другие заболевания, что было и сделано у нас в стационаре. И мы видим, что есть билатеральная как раз вот эта мелкоочаговая диссеминация. Посмотрите на левую картинку, все легкое, просто забито. Есть очаги пневмофиброза, консолидации, особенно в нижних долях. И если проводим такое КТ, мы можем подумать, что есть какое-то системное заболевание, может быть грануломатоз какой-то, васкулит, но это не поражение было даже ткани изначально, а поражение именно бронхов. Дальше. Провели полное лечение. Пациенту из реанимации мы перевели уже в стационар. К основной терапии, чтобы вывести всю вот эту вот мокроту и накопленные вещества, был добавлен как раз ингосалин. Но здесь мы уже использовали 7%, потому что это был подросток. Когда дальше за ним, конечно, в течение длительного времени мы наблюдали, что мы видим на КТ? Посмотрите, уже не такое диссеминированное поражение легких. Уже по краю нет выраженных У- и В-образных изменений, ну, бронхиол. Мы видим, конечно, сохраняются еще забитые бронхи, сохраняются участки с небольшим поражением, но бронхи прослеживаются до самого конца. И здесь мы видим, наверное, сохранение еще около 30-35% легочной ткани еще, конечно же, поражено. Но это, конечно, не та картина, которую мы видели сначала. И здесь хочу сказать, да, что мы в терапии вот используем ингосалин, использовали интрапульмональную перкуссию. Это такая возможность есть вывести из самых маленьких бронхов вот эту вот слизь. Когда курят вейп, происходит же большое количество пропиленгликоля попадает в легкие, большое количество витамина Е, который является активным антиоксидантом. Нагревается сам прибор, попадает неразрушенная пластмасса. И, по сути, мы все легкие забиваем вот этого пластмассы, разрушаем альвеолы, и часть легких просто выключается из акта дыхания. И действительно, этот мальчик потом уже на всех передачах, во всех выступлениях говорил, что если бы он знал, наверное, бы не курил. И очень радует, что сегодня, вот буквально вчера, в первом чтении подписали законопроект о запрете курения вейпа подростками. Вчера прошло первое чтение, я думаю, что следующие чтения пройдут очень быстро, потому что с этим пациентом мы тоже натерпелись много. Производители вейпов обращались в суд, мы ходили под следователями, ходили, постоянно объясняли, из-за чего это произошло. Но все судьи, все были, конечно, на нашей стороне. И вот еще один интересный клинический пример у ребенка. Расскажу небольшую предысторию. У ребенка часто были обструкции, постоянно лечился берудуалом, ипротропин бромид, будисонид был в его практике. Но не помогало. Потом, смотрите, сейчас мы посмотрим КТ, это было до изменений. У ребенка выставлен был диагноз. Во-первых, сосудистое кольцо. Это частые проявления. То есть вокруг трахеи находится сосудистое кольцо. Смотрите, мы видим, что идет трахея, дыхать. Видите, она делится, и вот органы немножко смещены в левую сторону. Видите, левая легкая гипоплазирована немножко. Есть у нас и бронхоэктазы уже, и органы смещены в одну сторону. Изначально у ребенка, во-первых, было сосудистое кольцо, которое было немножко позже установлено, чем было положено. Постоянно назначались препараты, а они не помогали. При обследовании во время сосудистого, конечно, кольца, когда уже искали, мы уже обнаружили двойную дугу аорты, праволежащая у него была дуга аорты и облитерирующая рудиментарная левая. А еще у ребенка был стеноз левого главного бронха, левой-легочной, получается, артерии и гипоплазия левых легочных вен. В связи с этим мы увидели, что все органы как раз у пациента были смещены немножко в левую сторону.
И в связи с этим ребенку было сделано, конечно же, разобщение сосудистого кольца, чтобы мог дышать, и была пневмоэктомия выполнена, было удалено левое легкое. Все, представите, да, на кота? Мгм. Давайте посмотрим следующий слайд. Но, смотрите, проблема заключается в том, что этот пациент, это ребенок, 4,5 лет, он очень активный, хороший парень, но дальше у него опять проявляется бронхообструктивная проблема. И получилось так, вот теперь посмотрите на КТ, это очень показательное КТ, что после удаления легкого все органы средостения были у нас сместились как раз в левую сторону. Посмотрите, где это. Опять вот у нас идет трахея. Сейчас она будет у нас разделяться. Смотрите, вот этот конгломерат – это вообще сердце и другие органы. И суть заключается в том, что у него было аномальное расположение еще аорты и других сосудов. Это вот то, что бывает сосудистые проблемы, вызывает как раз у нас бронхообструктивный синдром. И когда органы сместились влево, вот эта аорта стала пережимать трахею. И у ребенка постоянно бронхообструктивные были проявления. И также помимо этого, что можно было сделать, одели специальную манжету на аорту, потому что аортоплексию выполнить, конечно же, невозможно, потому что аорта может порваться. И как раз вот пациент при сохранении вот этого бронхообструктивного синдрома он получал терапию, но также и ему добавляли в терапию, конечно, добавляем ингосалин, потому что когда из трудно отходящих отделов легких мы хотим вывести слизь, у нас остаются варианты, конечно, разжижить ее и с помощью каких-то дренирующих процедур, дренирующих массажей вывести слизь. Еще раз посмотрите просто на КТ, что вот эта вот вся легочная ткань, которая сейчас появится, смотрите, это у нас просто одно большое правое легкое. Вот это все разрослось. И все это привело к тому, что вот органы средостения находятся здесь. Это проявление того, как может проявляться бронхообструктивный синдром с рождения или даже после каких-то оперативных вмешательств. Поэтому причин у бронхообструктивного синдрома огромное количество, и их надо лечить. Если мы небольшой клинический пример у нас амбулаторного звена, что ребенок, например, срыгивал часто, температура 37, из анамнеза мы находим, что дети живут скучно, это ребенок из двойни, что дома они живут в частном секторе, у них 25 градусов, выраженная сухость, дом отапливается вообще печкой. При осмотре у ребенка есть крепитация, температура 37,1. И при анализе крови, конечно же, сдают проверить, что лимфоцитоз незначительный. Диагноз амбулаторный – острый бронхиолит, не уточненный, потому что не сдавали ПЦР, не искали этиологию. И в терапии, конечно же, это общие рекомендации о повышении влажности дома, о снижении температуры в помещении, о том, что если сильная сухость, надо допаивать. И так надо допаивать адекватно, а при сухости еще больше. И небулазерная терапия, только уже по ингосалинам, гипертоническим растворам 3%, только по 1 мл 2 раза в день. В стационаре мы даем по 2 мл 2 раза в день. На третьи сутки положительная динамика, и потом ребенок здоров. По бронхиолиту, наверное, хочу сказать, что если ребенок выздоровел от острого течения, кашель и похрипывание могут сохраняться еще на протяжении примерно 3 недель. И после бронхиолита, особенно если риновирусный бронхиолит, около 50, не знаю, 40% детей, кто тяжело его перенес, в будущем реализует бронхиальную астму. Спасибо большое за внимание. Если есть какие-то вопросы, буду рад на них ответить. Ну, дорогие коллеги, конечно же, хочется сказать спасибо, что прослушали лекцию. Конечно, кашель – это большая актуальная проблема. Вопросы мы обсуждаем в чате. Наш детский врач, можете туда смело задавать вопросы, присылать. И до новых встреч. Всем хороших выходных.